Как вам такие строки из книг XIV-XV века? По умственному развитию женщины подобны детям. У них более слабая память, и от природы им не дано быть нравственными, поэтому они следуют своим чувствам, а не долгу. Неплохо, да? А как насчет вот этого? Если женщина осмелится заниматься врачеванием, она ведьма и должна предстать пред судом. Ну, это в принципе очевидно. И давайте еще. Женщина лжива по самой своей природе. Она хитрый и тайный враг. Это несколько средневековых высказываний про ведьм. А меня зовут Ольга Монтро, и в этом видео мы обсудим историю зарождения охоты на ведьм. Так что запасайтесь чайком и печеньками, простой люд, а ведьмы берите свои зелья и крысиные хвостики. Похрустим и обсудим. Ведьмы, колдуны, пророки в истории человечества были всегда. И это было нормой в древности. Но цивилизация развивалась. Войны, политика, болезни, дележка земель – все это набирало обороты. А тем, кто стоял во главе, нужно было иметь власть и нужно было управлять людьми. И что уж сказать, те политические ходы и управление умами людей как зародились, так и используются до сих пор. И я говорю о религии. К XIV веку католицизм в Европе стал подавлять другие религии и верования. И, конечно, активно использоваться в политике. Точнее, это и было большей частью политики. И как политическим органом, который много решал для государства, так и сильным способом психологического давления. Вот так и началась охота на ведьм. Точнее, все началось с еретиков. Вам когда-нибудь кто-нибудь говорил, что за ересь ты несешь? Так вот, в этот момент вас называли еретиком. Еретики были людьми, неугодными церкви и власти. Это те люди, которые выступают против, или те, у кого другая вера, или взгляды на устои. Да еретиком можно было стать даже если ты просто неугоден, мешаешь той власти, которая есть, или даже если ты являешься землевладельцем, отказываешься даровать свои земли церкви и государству. Притянуть человека за то, что он еретик, было проще простого. А дальше суд и помощь упокоиться с миром. На костер, например. А ведь многие светлые умы были преданы огню только из-за того, что они утверждали, что Земля круглая, например. Делали медицинские открытия, говорили, что молитва не спасет от болезни и нужно лечиться. Вот всех этих людей отправляли погреться в пламя. И не потому, что власть и церковь им не верила, а потому что нечего беспокоить простой люд и давать им почву для рассуждений. Особенно, если ты не просто еретик, а еще и женщина. XIV век подходил к концу, и охота на еретиков превратилась в охоту на ведьм. Кстати, по статистике, во время всего времени охоты на ведьм погибло более 70 тысяч человек. Треть из них – мужчины, остальные – женщины. Да, почему-то принято считать, что жгли направо и налево только женщин, но ведь целая треть из них была мужчинами. И еще одно заблуждение, что охота на ведьм была, 30-50 лет, может век. Нет, это продолжалось несколько веков. И все это мы обсудим. Кстати, ближе к середине XIV века, а точнее 30 мая 1431 года, Жанна д'Арк была объявлена еретиком и ведьмой, обвинена в сношении с дьяволом, подражанию мужчинам и сожжена на костре во Франции. Все обвинения, конечно же, были фикцией, но в политической игре, в которой участвовала Жанна д'Арк, она более стала не нужна. Плюс ее личность набирала популярность. Было решено от нее избавиться. Так в дальнейшем охоту на ведьм и стали использовать против всех неугодных людей. Высшие чины государства и церкви выпускали книги, такие как «Молот ведьм» и «Законы против ведьм». Все они были прописаны так, что хоть в чем-то, но можно обвинить каждого человека, в особенности женщину. Началась масштабная чистка. Во-первых, войны были обычным делом, и Западная Европа теряла мужское население. А вот женщин было слишком много. Так что производили чистку. Также люди начали жить более кучнее, образуя крупные города. А это приводило к росту болезней. Чума, проказа – все это было в то время очень сложно лечить, а распространялась зараза очень быстро. Так что церковь придумала трюк – искать метки дьявола на телах людей. И, конечно же, их было очень легко найти на телах больных людей, которых объявляли в поклонении дьяволу и отправляли в костер, конечно, в костер.
Чтобы вы понимали, к меткам дьявола приписывали какие-то наросты, образования на теле, например, незаживающие язвы. Конечно же, у больных людей все это было. И очень хорошо так государство придумало такой лайфхак. Давайте почистим население, объявим этих людей в том, что они поклоняются дьяволу. Ну да, здорово, здорово. Дальше уже серьезнее. Очень часто именно женщины были знахарками, травницами, повитухами. Но активно формирующаяся новая политика была против такого расклада. Уж слишком много власти было у этих женщин, у которых тем более начали зарождаться мысли о независимости от мужчин. Жгли всех без разбору. Глупо, конечно, жечь и повитух тоже, так как роды могли принимать только они. Мужчины просто-напросто отказывались этим заниматься, так как роды – это грязно, и ничего священного в этом нет. Так что повитух жгли, а вместе с ними погибали рожавшие женщины и новорожденные. Поначалу население очень негативно воспринимало такие жесткие меры. Но люди были безграмотные и жестоки. Вскоре такие деяния так понравились публике, что доносили все и на всех. Даже гадкие непослушные дети доносили на своих родителей и обвиняли их в колдовстве. Разбил крынку с молоком, отругала мама, что делать? Пойду настучу, что она ведьма. А чё она меня ругала? Обвиняли практически за все. Метками дьявола стали считаться и родинки, и веснушки, и родимые пятна, психические заболевания, конечно, инвалидность, просто уродливая внешность или старость. Также можно было отправиться на костер за слишком красивую внешность или заточенную фигуру. Если ты худая, значит метла тебя выдержит, и ты сможешь на ней улететь. Да что уж говорить, женщины боялись дружить группами с другими женщинами, иначе их могли обвинить в шабаше. Да что уж там говорить, пошла в лес за грибами, заблудилась и только на следующий день нашла дорогу домой, вышла из леса, и как вы думаете, что тебя встретит? Конечно же костер, потому что, нет, ну а что ты делала всю ночь в лесу? Ну, конечно же, сношалась с дьяволом. По-другому и быть не может. А супруги тоже очень интересно все это использовали. На рассвете католицизма развод был невозможен, это было против церкви. Так что мужья просто доносили на своих надоевших жен и становились абсолютно свободными. Все это так прижилось в обществе, люди были настолько кровожадны, что собирались на площадях в ожидании казней на кострах или в местах для пыток. Да, кстати, про пытки. Церковь и власть были благосклонны. У каждого обвиненного был шанс оправдать себя или признаться. Это было очень благородно, конечно же, со стороны церкви. Обвиненных изощренно пытали огнем, водой, тисками, растягиванием конечностей. И как бы это странно ни было, все сознавались в сговоре с дьяволом. Всего лишь надо было попытать людей. Также женщин сталкивали с высоты или опускали под воду. Если взлетит или дышит под водой, то ведьма. А если упокоилась с миром, то хорошо, значит она чиста и попадет в рай. Но почему же ведьм именно сжигали на кострах? Это очень интересно, кстати. Во-первых, конечно же, из-за святости охоты на ведьм. Ведь церковь приговаривала ведьм, а добрый и святой католицизм боролся за добро, и проливать кровь было недопустимо. Это значит навредить человеку, а церковь такого, конечно же, не допускала и не нарушала святые устои. Вот поэтому и выбирались такие изощренные пытки, где не проливалась кровь. И такое вот наказание в виде сожжения тоже было выбрано именно из-за того, что там не было крови. А когда же закончилась эта ужасная охота на ведьм? Очень сложно сказать, так как границы размыты. Можно с уверенностью утверждать только одно. Судебные процессы над ведьмами шли вплоть до XIX века. С XIV века по XIX век. Это огромное количество времени. Нет, ну а кто же откажется от такого легкого способа манипулировать людьми? Ведь если у народа не будет врага в виде ведьм, дьявола и другой нечисти, то тот же народ начнет думать и может переключить свою ненависть, страх и недовольство на государство и правительство. А кому это нужно? Вообще, история Святой Инквизиции и охоты на ведьм очень обширна. Я прошлась совсем-совсем по верхам. Если хотите подробнее, то советую лучше почитать книги на эту тему. Но я постаралась и постараюсь создать вам общую картину. И отвечу еще на вопрос, который, наверное, висит в воздухе. Как же проходила охота на ведьм на Руси? А практически никак. На Руси и во многих северных странах колдовство даже почиталось, так как главенствовало язычество. Новая вера в виде христианства пришла гораздо позже,
И даже тогда знахарки, колдуны, ведьмы были не то чтобы в почете, но их не трогали. И их, конечно же, могли осудить, но только точно так же, как и абсолютно всех людей. Например, если знахарь дал какое-то лечебное зелье, от которого человек покинул этот мир, то за такое, да, судили, но и любого бы другого человека за это осудили. Можно даже сказать, что не было ни одного населенного пункта, деревни, в котором бы не было знахаря или колдуньи, к которым обращались все в деревне. Их настолько уважали, что даже ни одно празднество не проходило без них. А к тому времени, как пришло христианство и власть церкви усилилась, люди уже стали разумнее, и обвинение в том, что кто-то ведьма из родимого пятна, было просто абсурдным. А вот Европа со своими устоями никак не могла, хоть и хотела проникнуть на эти земли. Но вот в сторону Запада эта история ворвалась галопом. И изначально я хотела всю историю охоты на ведьм рассказать в одном видео, но поняла, что каждая часть заслуживает прям отдельного полноценного видео. Так что вот эта первая часть, она, так скажем, про Европу, про зарождение охоты на ведьм. Во втором видео мы поговорим про то, как охота на ведьм вместе с колонизаторами ворвалась в Америку. И подробно обсудим салемских ведьм и Салемский суд. Там, правда, очень интересная и запутанная история. А третье видео будет про Новый Орлеан, Вуду и великолепную Мари Лаво. И в конце хочу добавить, что постаралась без прикрас рассказать про Святую Инквизицию, то есть про охоту на ведьм, и про то, что ничего мистического и дьявольского там не было. Только жадность и жестокость государства и людей. А меня зовут Ольга Монтро. Жду ваши комментарии и ваше мнение под видео. Огромное спасибо за поддержку, за ваш просмотр, лайк, комментарий и колокольчик. И не забывайте про спонсорскую подписку, все деньги с которой идут в приюты для животных. Давайте вместе делать этот мир добрее и не быть, как Святая Инквизиция. А мы увидимся с вами в следующем видео.